Доброе утро. Моя ж ты рыба. Моя ж ты любовь. Пришел ко мне. Услышал, что я проснулась и пришел ко мне. Массаж мне сделать и помурлыкать рядышком. Самый лучший будильник, друзья. Если надо встать во сколько-то, и ты обычно встаешь в это время, кошки быстро запоминают, ну вообще животные знают, во сколько ты встаешь, и приходят заранее. И если вот такое пробуждение, это самое прекрасное пробуждение. Самый лучший аларм. Аларм ты мой будильник. Мой личный массажист. Сейчас таким приятным рингтоном. Доброе утречко. Дети еще спят, а мы уже проснулись. Так, ну что, утро, дети уже поели, попросили меня включить их, рестлеров этих, WWE, и сейчас будут смотреть оба, главное. Дети, я не могу, выходные, каникулы, давайте. Так, это я не смогу показать вам, мне прилетают авторские сразу же. Я как-то снимала тоже кусочки, вот они смотрели, и мне сразу прилетели авторские, вот сразу просто. На вот эти вот, показывала, когда вот выход был кого-то, чего-то на ринг, по-моему, вот даже вот этого чувака, и мне сразу прилетают авторские. Даже, то есть не обязательно это музыка какая-то, песня какая-то знаменитая, что-то еще, вот именно вот даже вот то, что вот шоу. То есть даже на шоу прилетают авторские права. И кусочек фильма Marvel, например, тоже прилетит. Ой, смотрите, брошь. Я даже не сразу поняла, что это торчит вообще. Охотится, смотрите. Видите хвост? Это он сейчас будет охотиться. Видите, что делает? Видно хвостик? На ногу, наверное. Так, выходной. Я вчера покрасила волосы. Более такой коричневый, вот это вот все смоется. Такой более, не такой темный, как обычно, такой коричневый. Потом покажу. Let's see if it worked. It worked. What the frick? Look at your eye. What happened, Kareem? What did you do to my eye? Oh my god. It worked. What? Well, let me put this on your eye real quick. Oh my god. Just wait. It's gonna look nice. Just wait, okay? Just... When migraine strikes, do you question the trade-offs of treating? Ubrelvy is another option. It works fast, and most have migraine pain relief within 2 hours. I wonder what Grandma's doing. Oh, it's great! So Grandma, get your new one. I'll take that. Hey, I got a new one. Так, а у нас тефтельки, которые я вчера, по-моему, показывала, да, с рисом. Фарш, который у меня, и рис добавила. И плюс еще закинула туда свою эту зажарочку, которую я показывала, в такие контейнеры маленькие сделала. Она также, у нее схема работы у нее точно такая же, как котлетку кладем замороженную, обжариваем, потом убавляем под крышечку, дотушиваем. Вот то же самое с этой зажарочкой. Она как котлетка выглядит у меня в контейнере в маленьком. Я ее туда чмякнула, она растеклась быстренько по котлеткам. И, ну, короче, экономия времени, вот в чем. А у нас Бэтмен. И еще все закрыто, чтобы пострашнее, потемнее. Мася, что ты ждешь? Вон твоя вода. Тебе это включить? На, пей. Сидит, ждет. Надо тоненько-тоненько включить. На, пей. Сидит, вот так просто будет сидеть и ждать, когда я включу ему водичку. У них на самом деле вот тарелочка. Они здесь пьют у меня свою водичку. Они возле своей еды не пьют воду. И вы мне об этом много раз писали. Я сама это знаю, я та еще кошатница. У них вода всегда стоит вот здесь. И они всегда ее здесь пьют.
Так, ну что, друзья, сейчас дети едут с папой. Мама себе сейчас включит. Нашел? Ага, супер. Куда пойдете? В кино. В кино пойдете? Здорово, на мультик? Не мультик, муви. Это Snow White. На Белоснежку пойдете? Который in Ой. real life. Да, я видела Не рекламу. мультик, а который in real. Да, который настоящий как фильм. Угу. Наигрались сегодня этими супергероями. Они были везде просто натыканы на пылесос. Что-то везде их вообще понавтыкал. Собрал, все унес? Угу. Конфеты отнеси на место. Что они там делают? Да. Вон они, отнеси их на место, А вот пожалуйста. это Катя. А я знаете, как волосы вчера красила? Я вообще как волосы крашу. Я иду в душ в свой, там покраска, наношу краску, и у меня там полчаса, чтобы они покрасились. И за эти полчаса я, короче, делаю полную... Оделись? Полную уборку в санузле. Начищаю душ, раковину, пол, намываю, унитаз, в общем, все это намываю. И у меня ровно уходит полчаса. Да, это. И, в общем, получается, 2 дела одновременно делаю. И волосы покрасила, и еще и санузел отпидорила. Вот. Че, дети? Готовы? Катя, готова там? Катя, ты готова? Катя, ой, слушай, я вот единственное не знаю, если бы взяла... Катюш, наверное, мне кажется, надо взять эту кофточку. А мне не надо. В кинотеатре будет холодно. Мне не будет. Тебе не будет? Замерзнете. Кать, давай кофточку возьмем. Замерзну. Потому что в кинотеатре будет холодно. Ну, хочешь, не бери. В кинотеатре будет холодно. Мам, ты можешь? Давай. Принцесса, принцессная. Давай. Ой, осторожнее. Что мы тут одеваем? Hello Kitty? Да. Ну, давай. Ну-ка. Красотка. Подожди, рукавчики дайте поправлю. Угу. Мне кажется, замерзнешь. Возьми хотя бы просто кофточку. А? Замерзнешь. В кинотеатре холодно. Там кондиционер такой сильный. Ну, смотри. Так, все, мои ушли. Я тут навела порядочек. Тут же было все заставлено. Шторы закрыты, все заставлено. В общем, все здесь навела порядок. Включила себе уютный уют. И у меня никаких игрушек. Одни коти. Одни коти. Да, я же женщина с котами. С котами. А где еще один? А где еще один? У Лёвы, наверное, под кроватью опять. Мне пришлось срочно выехать по небольшим делам. Возвращаюсь. Я там себе уже приготовила вкусняшечку. Ну как вкусняшечку? Яйца в смятку я себе сварила. Захотелось. Так, одновременно с детьми даже зашли, так получилось. Так, подарки. Что это такое? О, господи. Это на Дисней. Да, я знаю этот мультик, да. А я не знала, что ты его знаешь. Ну, в смысле, ты смотрел, но ты вроде не поклонник. Так, я поем сегодня или нет? И я не знаю, кто это. Металл, вот вижу, металл. Сзади еще картина. Угу. Что-то я не знаю вообще Это такого. из Супермена. А, Супермен. Окей. Это плохой или хороший? Плохой, плохой, все, поняла. Я думаю, что-то он какой-то некрасивый. Окей. Все? Что-нибудь еще есть? Ну, вот это и все. Я маленький взял, я большую не взял. Смотри мне, Лёва, смотри мне. Специально большую не взял, а вот эти и все. Маленькие нормально. Ну, окей, ладно, а то у нас, ну, как Только бы, после большого. так себе история с этими острыми чипсами, но Лёва без них жить не может. Так, окей, молодцы. Посмотреть. Жалко, Белоснежка, оказывается, еще не вышла. Когда выходит? 20-го. 20-го, сегодня какое? Ну, короче, Белоснежка еще не вышла. Я не успела поесть. Народ? Ой, у вас-то что? Ну-ка. Так, Катюндра, что там у тебя, показывай? А, чипсы. Это что за прелесть? Это Melody. Это моя Melody. А что это, рюкзачок, что ли, какой-то? Да. Какая милота. Это с Таргета, где вы были?
Target. В Таргете были. Я. Ой, мамочки, А оно вот открыто. В смысле, почему ты у меня спрашиваешь? Можно? А почему ты у меня спрашиваешь? будем Это твой купаться. подарок. А, купаться, да, купаться, потом будешь открывать. Давай в душ быстро. Давай Я бегом. просто хотела В сказать, душ, в душ. если нам Ты надо. правильно или- хотел сказать, мой зайчик. Катя! Катика, у тебя вот это вот, да, все? Или что-то еще у тебя есть? Это все. Очень мило. Can't stand. Какая прелесть. Because you Кать, have пожалуйста, не по tiny кровати legs. вот эту вот You have to put вкусноту them свою. against the wall. Я сегодня, мне что-то сегодня весь день мучает кашель. Такой не сильный, но какой-то есть. Знаете, такое ощущение, что такой кашель. Я тебе положила все. Вытирайся, говорю. Такое ощущение странного такого кашля, как будто, знаете, у нас тут по весне цветут, цветут, как называется, водоросли, в общем. Определенные определенные водоросли, от которых кашляешь. И вот у меня такое ощущение, что у меня вот кашель какой-то, хотя здесь ни водорослей, ничего нет, они в океане, в смысле, не в нашем болоте тут. И вот у меня кашель такой был именно от этих вот водорослей. Такое время они цветут, и все, кто находится на пляже, они все кашляют. Такой появляется так незаметно этот кашель. Сначала что-то раз кашлянул, два кашлянул, и потом прям постоянно кашляешь, пока ты этот пляж не покинешь, пока не уедешь оттуда. И вот у меня такое сегодня весь день впечатление, что у меня кашель как от этих водорослей. Но это не от них, потому что океан далеко. Ну как далеко? 15 минут. Вот. И, ну, может, я что-то где-то поймала, что-то заразилась где-то. И он меня прям вот замучил, особенно с утра сегодня. Еще и даже подумала, что у меня температура, потому что глаза болели. Ну, вот, сейчас один искупался уже, сейчас второй искупается. И они были в Sit to Table. Играли, да, Лавруш, в Sit to Table? Моя счастьюшка, мой кыс. Ходили в Sit to Table, не успели сходить. Ой, не смогли сходить в кино. Жалко, кстати, они хотели на Белоснежку, на эту. Вот. И вот такой вот. Вот так все время хочется делать. Могли бы маме пиццу привезти. Мама любит пиццу. Лаврик почему-то не ел пиццу. Да, я ела. Лёва сказала, ты не ел пиццу. Я ел один. Один кусочек съел. Поиграли в игровой. Поели пиццу и картошку. Ну, Лаврик там реально эту пиццу почему-то не любит. Я не знаю, почему. Мам, Она вкусная, но Лаврик почему-то не любит. френч-фрайз на баке, и потом баке был empty. А кто... сейчас. А пустая только ты одна ела? Или Лёва с Лавриком тоже ели? Ну, я съел один пиццу, и потом я Ты как Лиза разговариваешь. Один пиццу? и потом я все съела на картошку. Ты моя ж ты умничка. Ну ладно, поели хотя бы что-то. Ну окей. Но вечером, если захотите, я вас покормлю. Я не думала, что вы так рано приедете. Я думала, вы в кино и надолго прям. Все. С легким тебя. Радость. Катюха, давай купаться. С легким паром тебя. Посмотрите, какой ужас творится. Это я тут с полотенцем хожу. У них пока каникулы. Ой, после каникул, в общем, оставлю их в школе и вытащу здесь, расхламлю все. Какой-то ужас, просто ужас. И вот здесь, вот видите, тоже капец. Просто какой-то кошмар. Что происходит вообще? Я вот единственное, вон там, здесь просто было все завалено, я вон там хотя бы как-то чуть-чуть убрала. Катя ходила на балкон, сидела, подушку эту пердушку убрала, а так вот я даже вот не могу даже вот порядок навести никакой. Тут, конечно, выбрасывать много всего надо, даже пицца вон, которую они в школе еще делали. Ну, в общем, это, понятное дело, все на выброс. И, в общем, какой-то порядок надо навести, когда они в школу пойдут уже. Масюндра. Котик, купи. Как в детстве. Купи. А я, видите, вот себе сделала 2 яичка. Успела их почистить и выехала срочно. Бейгл себе сделала. Я тут занималась, знаете, тут релаксом. Налила бутылочки с маслом, наполнила их. Видите, их помыла. Они у меня такие чистенькие, прозрачненькие. В общем, наводила себе тут уют, красоту.
И решила яйца поесть с бейглом. Что-то так захотелось. Вот они уже, к сожалению, холодные. Я люблю, когда они прям теплые, такие, знаете, горяченькие. Я люблю. Ну вот, не успела. Ну ладно, сейчас поем. Будет стоять вообще. Да будет, я думаю, они там все стоят. Смотрите, Вот Лёва это распаковал. поставка до него И еще вот этот вот тот самый Бэтмен, который мы купили, Лёва говорит, он очень офигенный. Ну, для меня они все вообще одинаковые. Этот, говорит, вообще другой, он какой-то качественный, у него какой-то особенный плащ. И плащ шевелится, как-то он там раскрывается. Лёва помогает Лаврику открыть этого тонконогого. Ладно, мальчиков тут своя тусня. Вам хоть свет может это... Нет? Включить свет вам? Что ж вы в темноте-то, а? Угу. Загнала Катю в душ. Никак не идет, сидит, играет. Они просто после игровой, они же в игровой, там sit-to-table, там игровая, а после игровой они такие хрюндели приходят. В общем, сразу надо загонять купаться. После этих площадок, этих игровых. Иду. Ребят, мне так вкусно. Одно уже съела, бейгл и еще сыр. Просто натерла себе пармезан. Пармиджану, риджану, вот этот вот очень вкусный. Я вот просто вот так вот вилкой. Прям, ну, у нас на самом деле уже 6:30. И я вот, можно сказать, обедаю. Так, все, вечер. Я пока смонтировала видео. Лаврик тут опять понаставил свой блокбастер. Ух ты! Ничего. Тут какой-то фильм прям, да, Лавр? Коробки понаставлены, тут декорации из ужастиков, все его эти. Плюс какая-то дама безрукая. Ой, Лавруша. Ничего себе. Лаврика свой фильм. А я их тут вообще-то спать пришла укладывать. Лаврик говорит, нет, я еще играю. Уже поздно, Лавр. Ну давай еще чуть-чуть и ложимся.